Привет, ребята, меня зовут Миша, и вы на моем канале. Сегодня мы будем играть в метелишку. Для метели я уже до метели я добрался. Наконец-то мы будем проходить первый. Сегодня работа немного затянулась. Ладно, за Алана будем проходить сегодня. Реклама. Возвращаться домой ночью. Пропускаем. Отмычка. Сразу говорю, я играл. Выбираться отсюда. Нет, здесь нет. Здесь да. Твою же мать! Давайте ключик. Вот так. Вот так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Погнали. Главное, чтобы он не Осталось заметил, что я вылезал из 10 клетки. секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Заходит. Так, Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, да вроде все на месте, все на месте. Видимо, показалось. Все. Нашел? Что здесь есть? Здесь, ребят, ничегошеньки нету. Ребята, так, получается, включаю. Вот это войти. Вот это. Так, ребята, открываем дверку. Далее. Дверка у нас открылась. Получается вот такая. Делаем вот так. Твою же мать! Так, здесь, видимо, ничего нету. Закрыть. Нормально, успеем. В клетку возвращаемся. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. А? Так, погоди-ка. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Давай ничего на месте. Видимо, показалось. Надо. Получается вот так. Дверь открыть. Идем. Странно, здесь ничего нет. Опа. Рукоятка. Вот эта штука. А вот это бы надо. Ну, нет. Получается, гвоздодер мы нашли. Там чего? О, вспомнил его. Так, вот так, вот так, вот так, так, вот так. Вот так, дверь закрыть. Это выключаем мы. Ой, какую дверь закрыть? Потом лучше. Блин. А тут имя же я забыл. 3, 2, 1. У тебя тут ничего нет. Бай-бай, браток. Брат, пока. Я тебя не спасу. Я спасу себя. И убегу. 5, 4, 2, 1. О, да, он приносит течь. Значит, мы прошли почти.
Получается, он принес отвертку. А? Так, Отсюда мы, погоди-ка. конечно же, взять не можем. Что-то здесь не так. Все так, брат-то. Брат, Фрейд, иди отсюда. Видимо, показалось. Сижу себе. Никого не трогаю. Дверной завес нам нужен. Нам последнее надо. Отвертка. Погнали. Вот так болторез. Все, у меня есть идея. Получается, дверной завес. Лифт. Нет, питания. Получается. Лифт. Чёрт. Включить. Лифт. Открыть. Все, погнали. Погнали! Давай, быстрее! Давай, быстрее. Да, он там задержан, но пофиг, нужно. Давай, быстрей! Я боюсь всегда, что меня. Дай! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Я сбегаю, чтобы помочь себе. Маньяк вообще. Не, я не пойду, я не хочу. Я хочу себе жизнь. Я боюсь. Фу. За 7 минут и 38 секунд я сбежал от этого маньячели. Ну, мы нажимаем выйти в меню. Ну и если вам этот ролик понравился, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну, увидимся в следующем ролике. Пока-пока.